Здоровенькі були, хлопці. Так, очередной пациент у меня на ремонте. На ремонт передней ходовой. Привез вот сам клиент запчастюлины, шаровые опоры, рулевые наконечники, опорная чашка верхних пружин, точнее верхних передних пружин, ступичные подшипники, болты сайлентблоков, новые пружины, сайлентблоки, опорные подшипники, еще сайлентблоки, и это, по-моему, у нас передние тормозные диски, насколько я понимаю. Да, это передние тормозные диски. Что-то я тормозных колодок передних не вижу. Обычно с новыми дисками новые тормозные колодки должны быть. Ладно, разберемся. В общем, а суть ремонта, потому что машина ну совсем низко сидит. Сейчас я попробую камеру поставить и показать. В общем, ну то есть здесь совсем малый зазор, и вот когда машину качаешь, она вообще, ну, то есть у нее нет ухода, она, получается, лежит на отбойниках, на амортизаторах. Но я, получается, стойку его разберу, я вам все покажу. В общем, такой ремонт мне предстоит. Короче, все разбираю сейчас правую и левую сторону. Для начала, получается, под задними колесами у меня стоят башмаки. Срываю колесо, 4 болта, и срываю ступичную гайку, пока колесо стоит, пока машина не на донкрате. Теперь, ну, у меня это уже все сорвано. Донкрачу машину, правую и левую сторону, и вывешиваю полностью колеса. Так, автомобиль я поддонкратил, колеса снял. Ступичную гайку открутил. Осталось мне шрус вытянуть. Ну, для этого мне надо будет открутить шаровую опору. Открутил гайку с рулевого наконечника, одел съемник и буду снимать рулевой наконечник. Так, сейчас, чтобы не щелкнуло мне по пальцам. В общем, тяжку стабилизатора я всегда спиливаю, если она старая. То есть ее мучаться выкручивать. Вот здесь все заржавевшее, как обычно на резьбе. То есть я ее перепиливаю посерединке и таким вот образом потом извлекаю ее с одной стороны. В общем, вот так вот это все, прям не жалея. Так, втулки стабилизатора тоже негодные, надо будет менять. Так, ну в общем, сейчас съемником снимаю рулевой наконечник. Рулевой наконечник с поворотного кулака съемником я снял. Теперь поворачиваю в правую сторону стойку и вот таким вот шестигранником откручиваю тормозной суппорт. Так, попробую камеру на лоб одеть. Но все-таки тут свет, наверное, будет слепить. Так мало света, так будет слепить. Короче, откручиваю тормозной суппорт. Так, тормозной суппорт я открутил. На тормозном диске есть буртик. И так-то просто я его не сниму. Его надо вот так вот на себя. И все, и он тогда легко снимается. Вот колодки повыпадали. Колодки как бы в нормальном еще состоянии. Ну, под новые диски я советовал бы новые колодки. Ну ладно, это мы все обсудим с клиентом. Так, кручиваю направляющий болт тормозного диска от ступицы. И теперь откручиваю 3 болта крепления шаровой опоры к нижнему рычагу. Точнее, вот здесь один, ну, к рычагу. Шаровую опору от рычага я открутил. Опорный подшипник от стакана открутил. Все, можно теперь вытаскивать. И надо вытаскивать так, чтобы потихонечку, чтобы полуось не выпала из коробки. Но она как-то там держится, но все равно лучше ее придерживать. И снимать стойку. Так. Так, по самим стойкам. Ну, как говорится, результат налицо. Лопнувшие пружины. Так, ну и опорник, конечно, такой сопливенький уже. Так. Что у нас тут по ступичному?
Ступичный сухой. Так. Так, по шаровой опоре что-то она подзаедает. Значит, там уже есть влага и мусор какой-то. То есть так-то она вроде тухенько, но уже подзаедает. Короче, шаровые поменяем. Так, по левой стойке также лопнувшая пружина. Так, ступичный подшипник. Ступичный подшипник в хорошем состоянии с левой стороны. Так, ну, опорные стаканы тоже под замену, продавленные уже и деформированные. Ну и опорные подшипники, соответственно. Сейчас еще все это сниму. Разобрал я стойки, и с чего я начну. Ну, пружины полопанные я вам уже показал. Раздолбанные полностью буферы отбоя. Как левый, так и правый. По поводу опорных стаканов. То есть вот в таком вот они состоянии. Где-то тут. Ага, вот. Резинка уже потресканная. В общем, ну, ставить их обратно смысла нету никакого абсолютно. Так. Да, и вот еще видно, что вот здесь вот опорный подшипник доставал и тер об опорный стакан. Так, то правый был, вот левый вообще раздолбанный тоже в хлам. Вот так вот он выглядит. Здесь все оборвано, обломано. Тоже все потрескано. В общем, это тоже все под замену. Так, насчет шаровой опоры с правой стороны. Я ее уже снял. И вот я вам показываю, чтобы было наглядно видно. То есть внутри вот такая вот вода с грязью вместо смазки. То есть шаровая опора, ну, в принципе, она так еще, ну, как бы туговато работает, но работает она на грязи. Не на смазке, а на грязи. То есть надолго ее уже не хватит. Ну, вот такое вот творится внутри пыльника. Происходит это все где-то, получается, надрыв самого пыльника, где-то я видел, ага, вот такие вот две дырочки, и вот через них вода, песочек попадает внутрь и убивает таким образом шаровую. Так, это по правой стороне. По левой стороне также разобрана, тоже шаровая опора раздолбана в хлам. Втулки стабилизатора тоже под замену. Так, рулевой наконечник здесь еще в хорошем состоянии, и сама рулевая тяга, то есть на своем сайлентблоке она держится, то есть она не падает. Если она падает, тогда уже надо менять втулку на рулевой тяге, ну либо же сайлентблок рулевой тяги, кто как его называет. И скорее всего придется мне, не знаю, либо саму тягу снимать, либо скручивать и прогонять вот этот стяжной винт, поскольку когда я все соберу на свои места, человек поедет на развал схождения, а если тут не смогут ему ничего прокрутить, то его пришлют обратно ко мне. Ну, развальщики таким, короче, не занимаются. Если у них не получается, они говорят, не, мы разрабатывать не будем, езжай. Так что надо будет это все сделать так, как положено. Так, по поводу стойки левой. Ну, тут подшипник в хорошем состоянии, хотя сам клиент и говорил, что с левой стороны он его менял. Так, ну, по стойке я ее вытер. В принципе, работает она адекватно. Люфтов в них не особо я не замечаю. Так что стойки еще походят. Так, стойки я собрал. Это правая стойка. Вот стоит левая собранная. Так, здесь, в общем, новая пружина, новый отбойник, новый опорный стакан, новый опорный подшипник. Все на своих местах, все хорошо, все по меточкам.
Новый ступичный подшипник. Все, здесь питань нема. Так, снял я как левый, так и правый рычаг. Перепрессовка сайлентблоков будет. В общем, клиенту я сказал, что в принципе рулевые наконечники в нормальном состоянии, но сказал: меняй, ставь новое, ставь все новое. Ну, то есть все, что было куплено, все ставь. Так, снял я полностью рулевую тягу. Сейчас буду откручивать рулевой наконечник и вот этот вот стяжной болт. Буду ставить сюда новый, поскольку этот, вот так вот его, видно, зубилом крутили. В общем, ну, то есть машина после меня будет ехать на развал схождения. И чтобы на развал схождения не было никаких проблем, ставлю новый стяжной винт. И да, почему у меня так лежит сама тяга рулевая. Вот я ее, допустим, когда буду ставить новый рулевой наконечник и докручивать стяжной болт, вот я маркером отметил, где у меня начинается и где у меня заканчивается. То есть когда новое накручу, что примерно так же я это все и собрал. Ну там плюс-минус оно, конечно же, получится, но по-любому потом машина едет на развал схождения и все это сделается так, как надо. Так, в общем, попробую поснимать. В общем, здесь рулевой наконечник я не буду уже здесь откручивать, то есть его выкручу вместе со стяжным болтом. Так, здесь зубилом немножечко. Так, теперь. Сейчас его попытаюсь закрутить, сам стяжной болт, как можно дальше, прогнать саму резьбу в рулевой тяге. Потому что потом не новым стяжным болтом это все делать, а именно на старом. Вот. Туда-сюда его покрутим. Так, вот так вот его загнал, прям на всю, считай, что. И все, теперь можно это все выкручивать. Да, ребят, по поводу стоек, блин, заработался, не успел их снять, как я собираю. Ну, в принципе, все это у меня есть на моем канале по сборке, по разборке, по установке опорников Севи. Так что, кому интересно, поищите. Конечно, хотелось бы это все снять, но, в общем, сейчас у нас 9 часов вечера почти. И мне эту машину желательно сегодня собрать. Завтра клиент привезет новые тормозные колодки, поскольку новые тормозные диски, и будем ставить на них новые тормозные колодки. И, ну, я планирую сегодня так, чтобы все собрать, завтра оставить, чтобы осталось поставить только тормозные колодки, и все, и машина, чтобы от меня уехала. Украду у клиента тряпку, бо у меня с тряпками дефицит прям. Так, смазываю внутри. Так, прям туда щеткой хорошенечко. Так вот мазутой. Туда напхал. Так, какая у меня тут, наверное, не то. Ага, вот это левая резьба пошла. Так, и сам этот болт тоже мажу хорошенечко. Так,
Так, на левой рулевой тяге здесь против часовой стрелки он закручивается. Левая резьба. И вкручиваю его против часовой стрелки. Так, ну примерно так. Так, новый рулевой наконечник, левый. Так, этот болтик тоже смазываю хорошенько. Так, и на свое место его. Чик. Так, здесь можно поджать. Сейчас буду накручивать рулевой наконечник, чтобы оно не прокручивалось. Также здесь смазываю. Здесь внутри тоже смазываю. Так, ну а этот наконечник левый накручивается по резьбе. С правой стороны наоборот. Здесь правая резьба, на наконечнике левая. Так, в общем, меряю, вот еще сколько мне нужно докрутить. Так, и надо крутить так, чтобы примерно одинаковое количество витков оставалось как в наконечнике, так и на рулевой тяге. Потому что это я, конечно, уже заморачиваюсь, но думаю, так будет правильно. Ну все, плюс-минус пару миллиметров. Все, вот так вот это все остается и зажимается. Все, здесь я поджал, все на своих местах, все отлично, все помазано, все. Рулевая тяга к установке на автомобиль готова. Можно лишнее даже чуть подвытереть. Все. Подзабрал я данный автомобиль. В общем, новые сайлентблоки, новые болты, новые шаровые опоры, новые стойки стабилизатора, новые втулки стабилизатора. Все на своих местах. Машина еще пока не на колесах, сайлентблоки не затянуты. В общем, затягивать их буду, когда машину поставлю на колеса. Новые тормозные гайки, ой, господи, новые тормозные диски, новые ступичные гайки. В общем, натяжки стабилизатора я показывал, рулевой наконечник, все прогнано, все хорошо. В общем, мне осталось поменять передние тормозные колодки на новые. Клиент завтра обещал это все подвести. В общем, тормозные суппорта на свое место поставить, прикрутить рулевые наконечники к поворотному кулаку, опускать машину на колеса и все затягивать. Ну, вот так же это все выглядит и с правой стороны. Тормозные суппорта стоят на колодках, не висят на шлангах. Ни в коем случае. Также тоже здесь все собрано, все на своих местах.
Так, думаю, на сегодня хватит уже без 20:12. Приближаюсь я к финишу, в принципе. В общем, собрал тормозные суппорта, новые тормозные колодки, разобрался с направляющими пальцами. То есть тормозной суппорт не болтается, держится отлично, надежно, все хорошо. Так, тормозной диск я обезжирил, наконечник прикрутил, стойку стабилизатора, это уже когда машина будет стоять на колесах. Так, ну в принципе осталось мне автомобиль поставить на колеса и затянуть сайлентблоки и тяжки стабилизатора. Ну и также сам стабилизатор. В общем, все затянуть на стоящем автомобиле. Собрал я данный автомобиль. Все, клиренс теперь человеческий у автомобиля. Ну, в общем, она еще немножечко чуть подсядет. Поскольку пружинки еще новые, они немножечко усядутся, так сказать. Так, новые ступичные гайки, все зажато, помечено, закернено. Также здесь все зажато, помечено. Здесь все же зажато, помечено. Ну и соответственно здесь тоже. В общем, все, данный автомобиль собран. Осталось только заехать на развал схождения, сделать развал схождения и все. Но это займется уже сам клиент. Такой был уговор. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.